Сейчас в гостях у однієї з ясковиших компаний, цієї выставкой ⁇ Вила Украина ⁇ Меня зовут Александр Таловас, я руководитель технического отдела компании Вила Украина. Как дочерняя компания немецкого производителя насоса Вила СЕ, мы представляем основное направление, разработанное нашей компанией, это направление движения к готовности к новым директивам Европейского союза. Это директивы о высокой эффективности оборудования. Известно, что многие страны подписали киотский протокол, который диктует к 2020 году значительное снижение выбросов углекислого газа в атмосферу. И Европейский Союз издал директивы, чтобы ступенчато перейти к новому энергопотреблению, к новой эре энергопотребления. Здесь вот представлены как раз все представители каждого класса, и самый маленький из них это насос страта спика, который можно вставлять или в квартире, или в небольшом доме, и можно добиться при определенных условиях экономии до 93%. Самые маленькие насосы используются для одноквартирного дома или здания небольшого и, в принципе, относятся к классу бытовых. имеют э, водяное охлаждение двигателя, что достаточно эффективно и малошумно, что достаточно важно, если установили, например, в своей квартире насос. Э, данный дизайн вот это твои управляющие кнопки запатентованной нашей компанией Вила и э, специальное подсоединение достаточно просто установить насос и подключить к электросети, настроить и запустить. эти насосы уже могут э, обеспечить э, отоплением или охлаждением более крупное здание, офисное помещение, один-два этажа, школа, например, или больница. Но как и здесь, так и здесь используется одна технология, то есть водяное охлаждение, синхронный двигатель с постоянными магнитами, что более эффективно, чем применение стандартных двигателей. В данный момент в Европе наши насосы признаны самыми высокоэффективными в своем классе. И наша компания признана самой инновационной в этой сфере. И мы предлагаем самый широкий ряд этих насосов. То есть мы готовы к 2015 году.